Самарские фронтовики прочли стихотворение Расула Гамзатова о войне. Военнослужащие 2-й гвардейской общевойсковой армии Центрального военного округа записали трогательное видео. Строки стихотворения прочли 13 фронтовиков, у чьих домов военные провели персональные мини-парады и концерты к 75-летию. Вы о нас, сыновья, забывать не должны. Все, что мы защищали, и вам защищать. Все, что мы завещали, и вам завещать. Потому что свобода не знает цены. Вы о нас, сыновья, забывать не должны. Стихотворение нашего прославленного земляка «Сыновья стали старше» из уст ветеранов звучит как призыв. Призыв к тому, чтобы мы помнили историю и никогда не забывали о долге и чести. Будьте долгу верны, добрым думам верны.